такая красота. Вот такое море. Все вот вышли на пляж. Огромное количество людей. Все купаются, все ходят, загорают. Ура, ура, ура! Вот. Так что... Это вам не Краснодарский край? Да. Очень хорошо, чтобы дети рядом гуляли. Хочется, чтобы подольше это удовольствие. Оифлэйм как шторочку приоткрыл и показал, что возможность есть деньги в компании Оифлэйм, ты можешь приехать куда угодно и наслаждаться этим морем тогда, когда ты захочешь. Главное Даю захотеть. интервью в трусах. А никто не снимает. Вот сразу всем сказала. Решает все проблемы.